Давайте поиграем маленькое-большое, поехали. Вот это да, самый большой в мире дизельный двигатель. Этот монстр размером с дом устанавливается на корабли. Представьте себе цилиндры диаметром почти метр. А теперь резкий контраст. Знакомьтесь с Gamflex Mini, крошечным фотоаппаратом. Это настоящее чудо миниатюрности. Пленочная камера, которая легко поместится в кармане. И напоследок нечто среднее. Большой далматинец Нью-Йорка. Огромная статуя собаки с такси на носу стоит возле детской больницы. Потрясающий символ заботы и надежды. Вот такие удивительные контрасты нас окружают. А что необычного заметили вы сегодня?